Сход граждан также прошел сегодня в Магасе. Жалобы и просьбы жителей города прозвучали в столичной администрации. В числе самых актуальных вопросов благоустройство придворовых территорий и оплата коммунальных услуг. Немало обращений в адрес городоначальника прозвучало и на тему доступности образования. Местные жители сетуют на то, что не могут определить своих детей в гимназию или лицей города Магас. Наши дети в приоритете находятся перед другими. Почему? Потому что они привязаны к этой школе. То есть при рассмотрении заявлений руководители школ должны именно обращать на это внимание. Старшая дочь у меня ходит в эту школу, в 3 классе учится. Моего ребенка тоже отказываются брать в эту школу. Но я не знаю, решите как-то этот вопрос, потому что мы настолько переживаем. Это бессонные ночи на ровном месте. Я не думала, что вообще может возникнуть все проблемы отдать ребенка в школу, которая находится в 2 минутах от нашего дома. В столичных школах в настоящее время учатся дети из других городов республики. Поэтому и устроить ребенка в образовательное учреждение, находящееся в шаговой доступности, нет возможности. Эту проблему местные власти обещают решить, разбираясь в каждом случае индивидуально. Еще одна жалоба прозвучала от жителя многоквартирного дома, крыша которого протекает уже несколько недель. Капитальный ремонт здания по плану проведут не раньше 2030 года. Что мы и собираемся сделать, не то что попросить, а настаивать, чтобы, во-первых, они снизили в рамках закона. Закон позволяет устанавливать лимиты вот этого взноса, скажем так, за капремонт. Вот будем настаивать, чтобы они снизили до минимума. Когда они деньги собирают, чтобы они повторные счета не выставляли за одни и те же, скажем так, услуги или так далее. То есть это дублирование этих счетов тоже происходит, а если столкнуться, это есть. Ну и во-вторых, чтобы они как-то вот эти сроки, а закон им это разрешает, чтобы сократили вот эти сроки.